Хворост потом, а сперва нужны... Вот. Сосновая шишка. Сосновая шишка. С ними вы разведете костер с одной спички. Это природное средство для розжига. Все. Теперь хворост. Выбирайте самые сухие ветки. Если в них много влаги, они не загорятся. Или начнут трескаться. Все, пойдет. Чтобы развести костер, разожгите затравку. Сперва подкладывайте тонкие веточки. Постепенно добавляйте ветки покрупнее, оставляя место для доступа воздуха. Легкими взмахами раздувайте костер. Я знаю, что кожа на лице огрубеет, и сама я пропахну костром. Но его тепло того стоит.